вас э, в нашем а, в помещении. А, сегодня тема пресс-конференции «Грузины создают Украину грузинскую организацию имени Георгия Джаналидзе по поддержке грузинских бойцов в Украине». А, присутствует Песик Шангель, член комиссии самоуправления при ООН, он же председатель общественной организации при ООН и Грузии, Тамара соучредитель Альянса балто наций, и Айдос Садыков, казахский оппозиционер, участник антидиктаторского фонда, в принципе, это Мара На пресс-конференции должен был присутствовать Степан Байда Пол Козлов. Да. К сожалению, Александр Алферов, пресс-секретарь Пол Козлова, перезвонил сегодня, он сказал, что в связи с тем, что у Пол Козлова сегодня годовщина создания Пол Козлова, с чем мы их поздравляем, Степан из из Харькова. Сейчас они находятся все в большей части представители в Мариуполе на празднике. Поэтому переходим к теме нашей пресс-конференции. Кстати, Афферов Александр просил передать слова участникам пресс-конференции. Александр Ауферов, пресс-секретарь Полказов. Вы как бродяга грузинским активистам волонтерам за спекуляцию и допомогу до пресс-конференции я прошу слово uh, Тамара Шавуаза, соучредитель Альянса на Черноморских Добрый день, господа журналисты. Я вам коротко расскажу суть, да. то, что мы задумали вместе с представителями Грузии, о чем будет сейчас идти речь. Мы все помним, что буквально недавно мы с Майдана провожали нашего героя Кирилла Джамилидзе. И в Украине на сегодняшний день грузинские бойцы представлены достаточно в достаточно многом количестве. Но, к сожалению, наши грузинские бойцы, они сталкиваются очень серьезными проблемами. Проблемы перемещения, проблемы гражданства и вообще нахождение в Украине грузинских бойцов, естественно, это имеет для нас большое значение, поэтому мы решили создать общественную организацию, Украина Грузинскую общественную организацию. Это будет координационный центр, который будет координировать передвижение грузинских военных в Украине. И самое главное, мы хотим донести для грузинского общества правду, что в Украине они, когда приезжают, здесь никто никому ничего не платит. Это добровольцы, которые готовы абсолютно без денег, абсолютно без зарплаты служит служить в Украине. Я отдал той долгой честь, которую когда-то украинские военные оказали в Грузии в 1993 году. Поэтому представитель партии Михаила Саакашвили, национальное движение, Весик Шенгелия, в Грузии представляет общественную организацию, которая называется Априори. Мы решили с господином Шенгелия создать эту организацию. И обратиться к президенту Украины, присвоить звание Героя Украины Георгия Джанилидзе. Мы уже начали отрабатывать рабочий документ, будем собирать подписи и будем обращаться к президенту Украины, дать Георгия Джанилидзе Героя Украины. И остальное сейчас расскажет Безик. А,

გამამდენალია ეკიდან რომ ქართულებს ყავს გმირი რომელიც არის უკრაინის გმირი ბატონი გიორგი ჯანელიძე და აქ ძალიან დიდი ქართველი იბრძვის იმისთვის რომ ჩვენ საერთო ტერს აგრესორს ოკუპანტს და დიქტატორს დაუწინააღმდეგობა ჩვენ საერთო მიზანია ორი ქვეყნის საერთო მიზანი არის ევროპული და ევროატლანტიკური გამამდენალია ეკიდან ჩვენ ვფიქრობთ რომ ყველა ქართველი მის მონაწილეობას მიიღებს ამ Ну, он говорит, что для нас грузина большая честь служить в Украине. И это уже третий грузин, который героически погиб в АТО. И, естественно, мы все будем делать для того, чтобы заслуга этих людей и в грузии и в Украине будет достойна, чтобы они были, не пропали марно и чтобы общество. Шенгелия все сделает для того, чтобы семьи этих погибших очень часто остаются потом без помощи. К сожалению, через месяц, два, три их просто забывают. Поэтому весь и организация будет координировать деятельность этой комиссии, и он будет помогать бойцам, даже, не, даже тем бойцам, которые сейчас, в данный момент, с в руках, воюют на территории Латвии. ყველაზე მნიშვნელოვანი რაც ასახება მეორანდუმში მოვა, რაც ჩემი კოლეგა გააცნოთ და ვფიქრობ რომ ამ მემორანდუმში საინტერესო პუნქტებია ისეთი თემები რომელიც ემსახურება ძალიან მნიშვნელოვან საკითხს საქართველოს და უკრაინის ურთიერთობებში ბრძოლას დიქტატურის წინააღმდეგ რომელიც საქართველოს შედეს картофесоبية гадмулі და ვფიქრობთ რომ ის ადამიანები რომლებმაც კვნიდნე მოედა მაიდანს რომლებიც ჩამსგვერძი არიან ძალიან მნიშვნელოვანი როლს დაცულ შეიტანან ქართულ-უკრაინულ ურთიერთობებში და იმ ძოლაში რომელიც არის დიქტატორისა და ბოლგურის ისე თქვა აგრესიისა და ოკუპაციისმა. После смерти Георгий Зелендзе очень многие узкий бизнесмены проявляются большое желание и Соединенные Штаты, и Канада, они сейчас находятся в разных местах, естественно, они предлагают помощь, оказание финансовой, моральной поддержки грузинским военным. И в том числе организация, которая сейчас будет создана, будет помогать и будет доносить правду украинскому обществу, то, что сегодня происходит в Грузии. Вы прекрасно понимаете, что в Грузии уже давным-давно поменялась власть, Грузия катится к диктатуре, в Грузии уже есть почти до 100 политзаключенных, Естественно, этот вопрос тоже будет подниматься, мы будем доносить мировому сообществу правду то, что сегодняшние власти Грузии занимаются беспределом, идет страшные аресты, они уже арестовали почти где-то 60 человек, это бывший спецназ Грузии, и поэтому вот господин Шингревич говорит, что эту правду тоже будет доносить и будет работать в этой направлении. საყოფელებზ ამშოვდნენ ეს გახლავთ ბატონი ახალაია რომელიც გახლავთ თავლაჩის ხინის ბატონი მერაბიშვილი ბატონი უკრავა თუმცა განთავისუფლებვისთვის უສຸດაც ჩვენ პარანი ერთა თუ ის ნომინატორებს უკრაინის შს საყოფელო. Беседженгеле вмещается украинскому обществу помогли нам на самих вверх различных политических обществ и донести правду. чтобы грузинские нажали на грузинских властей, повлиять, чтобы они освободили нашего бывшего министра обороны Грузии Бачуа Халая, нашего министра Эдварда Грузии Ванумер Бешуэ и мира Белиси Лили Угулава. Сегодня эти офицеры, это офицеры грузинской армии, это элита грузинской армии, здесь находится бывший командир и бывший начальник генштаба Грузии Вилли Здесь находится полковник Макишвили, полковники Кабидзе, Это все люди, которые честью, достоинством служили в грузинской армии. И мы, он просит украинскому обществу донести эту правду мировому сообществу, повлияв на грузинских властей освобождение этих троих поэзоблеченных. не Сегодня будет подписан меморандум. Меморандум, подпис, меморандум зачитает господин Айду Садыков. Айду Садыков, казахский оппозиционер, член диктаторского фронта. Я бы хотел перед этим небольшое выступление сделать. Несколько месяцев назад в Украине был создан антидиктаторский фронт представителями из различных стран. России, Украины, Казахстана, Грузии, Киргизстана, Узбекистана, Азербайджана, Бичкери. Много у нас людей из разных стран, которые поддерживают идеи борьбы с диктаторскими странами, в первую очередь, конечно, с президентом России Путиным. Мы считаем, что Украина должна стать центром, откуда пойдет дальнейшая борьба не только с Путиным, но и с другими диктаторами, в первую очередь на постсоветских странах. Наша организация, которая была создана антидиктаторского Front, Альянс балта черноморских стран и вновь создаваемая украинская грузинская организация имени Георгия Джанилидзе, заключили следующий меморандум. Организация, чем будет заниматься в первую очередь организация имени Георгия Джанилидзе? В первую очередь это будет организация конкретной материальной помощи бойцам АТО, ветеранам, иммигрантам, инвалидам, семьям воинов с привлечением международных связей. Создание широкой сети в разных странах, в частности поддержка грузинских бойцов, которые сражаются в рядах вооруженных сил Украины. Создание центра оказанной помощи и координации для добровольцев из Грузии, желающих вступить в вооруженные силы Украины. Создание фонда поддержки грузинских бойцов в Украине. Поддержка грузинских политических иммигрантов в Украине. Кроме того... Организация имени Георгия будет заниматься правозащитной деятельностью, защитой интересов политических оппонентов режимов не только в Грузии, но и в странах с э, диктаторскими режимами, преследованными по политическим, религиозным и национальным признакам. Судебная э, организация будет заниматься того, юридической деятельностью, в первую очередь подачи иски международной организации в судебные инстанции с требованиями ввести санкции э, на определенных лиц, на... Определенные страны, э, руководители стран, которые занимаются преследованием политических своих оппонентов. Организация будет обеспечивать э, координацию действий с международными институтами, с международными организациями для расширения влияния и финансового обеспечения всех проектов, которые будут осуществляться в Украине э, организации не Георгия Джанилидзе. Будет широкая работа со СМИ, с организацией в дальнейшем более широкой масштабной информационной деятельности. Э, можно сказать, информационной войны диктаторскими режимами. Но основная деятельность, конечно, будет заключаться в следующем. Организация конкретной материальной помощи бойцам то в первую очередь грузинам, которые будут вступать в ряды вооруженных сил Украины. И добиваться освобождения оккупированных России территорий, не только которые оккупированы в Украине, Крым, это Донбасс, но и Абхазии, Осетии. Проведение различного рода акций, привлечение к этой деятельности грузинских форматов, которые находятся в, в украинской власти, которые занимают ответственные посты в украинской власти. Методами деятельности являются мирные э, акции протеста, освещение международных СМИ, подача исков, международные инстанции. Вот следующий меморандум. Корт он зачитал, э, объяснил эту суть меморандума. В дальнейшем э, журналисты получат на руки проект этого меморандума. Есть ли вопросы у журналистов к участникам пресс-конференции? Первый вопрос у меня. Почему именно общественная организация названа в честь Георгия Кенридзе? Я отвечу на этот вопрос очень коротко. Я, я все прекрасно понимаю, потому что у нас тут еще есть два погибших. Это mm -hmm. да, Тамасукьяшвили и, и Григола Шури, Но они а нас был до нации и Майдан брест Мы, так получилось, что мы именно с Богом и теми друзьями, которые сейчас служат в Азове, у нас очень тесные связи, дружественные связи. Так получилось, что мы им постоянно помогаем, и наша дружба, она переросла намного больше, чем просто дружба. Естественно, мы общаемся с этими семьями, имеем очень серьезные контакты. И у Георгия Жалинцы остался трое детей, которые сейчас находятся в Турции. Старшей девочка 16 лет, мальчику 17, у него 15, а маленькие девочки 9. И мы очень сильно хотим, что сына привезти в Украину. Он очень хочет стать военным. И, естественно, будем делать, чтобы он здесь закончил институт. И получить военное образование. Это наша цель, потому что Альянс Балташкино-Морской Нации будет именно заниматься спортом с У нас с Азолом абсолютно такие дружественные отношения, и мы решили назвать организацию именем Георгия Джанильдзе. Спасибо. Вопрос следующий. После гибели Георгия Джанильдзе и экс-президент Грузии Саакашвили, и вы говорите о том, что поступает очень много звонков. О, правда ли это из Грузии, что Грузии не хотят? Как много их? Их достаточно много. Это профессиональные военные. Это не просто там обычные ребята, <соспорядок> которые реально хотят сюда приехать и сражаться против российских оккупаций И вообще сейчас грузинских вооруженных силах после выхода с Константином Саакашвили и его командой, можно сказать, начинается полная деградация, потому что сегодняшние грузинские власти абсолютно не заботятся, как сказать, о грузинских войнах. Вот буквально, вот буквально на днях мы, вот, к нам поступило двое грузинских парней, я не буду называть их дней, именно фамилии, которые вот совсем недавно были освобождены от грузинских вооруженных сил. Это профессиональные военные, которые сюда приехали месяц тому назад и искали какие-то пути, как-то попасть на территорию АТО. Мы, естественно, им помогли, как смогли, и их переправили, они сейчас находятся тоже в полке Таких очень много. Это все профессиональные военные. Это артиллеристы, это специалисты, это снайперы, это не то, что там простые какие-то парни, это все профессиональные военные okay. естественно мы okay. будем им помогать мы будем их тщательно отбирать у нас будет абсолютная координация мы не то что их просто возьмем и привезем естественно нет потому что мы знаем что украинские войска сейчас нуждаются в профессиональных игр, да? поэтому эта цель будет заниматься именно координацией таких отборов таких военных которые реально могут принести какую-то пользу украинским господин Веселькова а, тоже поступают какие-то звонки да. за мной звонили с оговотиурат, да اخлоებიт 20 30 за мной нечалდეს, чем телефоزه და უკვე жგუფები მოდიან ოფისში, იმის გამო რომ თხოვენ დახმარებას ჩამოგდენ უკრაინაში და დაგუნენ უკრაინული ძმობის. а мне говорит день на мой телефонный говорит по телефон поступает 20 30 звонок, а не приходит говорит в офис Естественно, они просят, чтобы как-то дали им возможность и приехать в Украину, и чтобы вооруженные сели в Украину, да, сражаться против российской оккупации. У меня вопрос к Айдосу Садыкову. Скажите, сейчас было заявлено и будет подписан меморандум о взаимодействии антидиктаторских фонд, казахской оппозиции, оппозиции Грузии. Кто может принять участие в работе и украинской и грузинской организации, и в работе антидиктаторского фронта? Границы ну, Границы на самом деле тут главные принципы. Главный принцип да, это все должны разделять демократические принципы, все должны быть против Путина, против диктатуры. Границы границе любой человек, который разделяет наш взгляд, может включиться в организацию без разницы, с какой страны, э, какого гражданства. Национальные какие-то другие не имеют. Только главное, чтобы он демократом поддерживал наши идеи и выступал против Путина, против диктаторов, таких как Назарбаев, Каримов и так далее. Наша цель ⁇ продвижение демократических идей в различные страны. Конечно, в Грузии это получше ситуация, чем у нас, но все равно сейчас, как видите, грузинские политики пытаются организовать здесь деятельность для того, чтобы все-таки немного улучшить ситуацию в Грузии. Так что организация большая, широкая, мы только начинаем нашу деятельность. Могут вступить все, кто разделяет наши взгляды и желает активно сотрудничать с нами. Есть вопросы? Да, есть вопросы. Скажите, пожалуйста, э, насколько я понимаю, грузинские власти, они не очень хорошо относятся к тому, что э, грузины идут воевать на территории Украины. Да? А может ли что-то им за это быть? Или там на когда погиб первый военный, это был Олег Абрикалашвили, реакция грузинской власти была очень агрессивная и неприятная. Но тогда уже бывший <святый> министр обороны Грузии, <группы> господин Джани Лидзе, к сожалению, он тоже Джани Лидзе, он уже бывший министр обороны, сделал очень резкое заявление и в этом осудил экс-президента Грузии Михаила Саакашвили. Хотя Саакашвили совершенно к этому не имеет отношения, абсолютно. Наоборот, Саакашвили всем объясняет, что так просто приехать, приехать в Украину нельзя, потому что ты, тут не всех примут, это нормально. Но грузинская военная пропаганда, то есть политическая пропаганда, она была напугана, потому что в тот день очень достаточное количество людей вышли на улицах в Тбилиси, они показали грузинским властям, что это просто не пройдет. Естественно, они поменяли потом риторику. И я сейчас могу особенно абсолютно сказать, что им сейчас ничего не угрожает. Но, естественно, они это не одобряют, что грузинские военные сюда приехали и вступили в вооруженные силы Украины. Потому что я имела разговор с господином послом. Он мне сказал, что проблема в том, что в Министерство обороны Украины не подтверждает даже смерть то же самое это, это, реально так. Минобороны Украины до сих пор не выдал документ, что действительно Георгий Джанилидзе погибший Логина. И вообще, я это понимаю, это есть там политическая составляющая, есть какие-то вещи, но мы, как общественная организация, мы должны сделать все, чтобы украинские власти отнеслись к нашим героям уважением. и то случайно заслуженными, что они получили всё, естественно, и в движской власти. Что-то говорить. В Саратовской сейчас, в ихне субъекба они проруслые, главным, они, конечно, мат Арсут про Арк, и, что нам, Картволсамхадровым, именно, потому что руссетских курсия мог так выучить, но а масса я фикру созагодоева, созагодоева они А мы умрем без мебризола без гордзе, то что он пикал трусы, что Акари хват, они картоле без да Украины без мебризола, русские с агрессорами сада упомянули. Господин Бейс говорит, что сегодня власти Грузии абсолютно пророссийская, они поддерживают российский курс. Ну, а общественность в Грузии не так думает, как думают грузинские власти. Абсолютно большинство грузинских политиков и общественных Общественности считает, что они сегодня должны быть вместе с Украиной и вместе побороть Путина и вернуть потерянные территории Украины и Ближнего. Вопросы? Есть ли еще вопросы? Предлагаю подписать документ. Почему Майдан-центр а, присоединяется а, к этой работе, в принципе, мы уже давно в этом принимаем участие. Может по выборам в Казахстане, которые недавно прошли, э, с 97% результатом победил Назарбаев, как всегда. Может быть, какие-то другие вопросы интересуют вас. Да, Грузия вот, на первом месте у нас, ну, если вдруг какие-то вопросы будут по другим странам. Украина на самом деле большое влияние оказала, особенно вторая революция, которая произошла, вот, Майдан, большое влияние оказала на ситуации не только в России но и в других странах, вот в том же Казахстане, в Киргизстане происходят процессы, которые в дальнейшем могут изменить ситуацию в наших странах. Происходит большой подъем не только оппозиционного демократического движения, но и национал-патриотического движения происходит. И я думаю, что в ближайшее время режимы в наших странах, в первую очередь в России и Казахстане, скорее всего, изменятся под влиянием, в первую очередь, украинских событий. И в настоящий момент Украина является центром именно центром, где объединились демократы из разных стран. Хотелось бы еще такое предложение сделать украинским журналистам, украинским властям, чтобы они все-таки больше освещали события не только в России, не только события в Украине, но и события в других странах, которые имеют тоже значение в этой войне с Путиным. Спасибо большое. Спасибо большое.